Нулі сесії міськради депутати пішли на зустріч підприємцям та врегулювали податки і збори. Після п'яти годин дискусії ставку податку на майно встановили у розмірі 1%. відсоток. Найбільше невдоволення громади викликала відсоткова орендна ставка для земель, що перебувають у постійному користуванні, та для гаражів, зважаючи на невдоволення представників громадськості, депутати зменшили ставку до півтора відсотка. Було вносина пропозиції. Встановити ставку податку для об'єктів нерухомості комерційного використання для фізичних і юридичних осіб у розмірі 0,5% розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр бази оподаткування. Хочу сказати, що в діючому проєкті встановлено 1% для цієї категорії. І звичайно, там були додат пропозиції додаткові від партії вільних демократів, на якому погодились про про суму податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Якщо ці 0,5 буде прийнято, ми ж просимо не збільшувати в тому випадку суму доходів податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Очікувано на 16 рік. об'єктів комерційної нерухомості по Місту Черкаси. Там є три зони, визначені, є ставки вантів 1 і 0,5. Ні, Тому? Ні. Тому? ні. Півтора, 1 і 0,5. Всі політичні сили, которые йшли на вибори, я не слышал ні одного ни одного в предвиборної предвиборної речі, що будет повышение налогу. Ни одного, ни одна политическая сила не сказала, что будет повышать налоги. Что поменялось за три месяца? Почему теперь мы поднимаем налоги? Мы все шли с лозунгами поддержать э, малый и средний бизнес. Мы все говорили, что будем понижать налоги. Что поменялось? Или одно мы говорим перед выборами, а второе говорим после выборов. Да? И сейчас мы поднимаем в разы налоги, наши местные налоги. Власники гаражних корпоративів помітили, що голосувати за зменшення податкової ставки не вважали представники партії вільних демократів та прибічники екс-мера Сергія Ударича. Громада вважає, що ставка півтора відсотка теж є завищеною. Тож власники гаражів мають намір створити асоціацію, яка надалі буде відстоювати їхні права. 25 двадцять п'ятого юня го года, значить, було при решение сессии Минской Рады об увеличении налоговых ставок на землю. Вот. Ну, то, что касается нас. Значит, его нам подняли с 0,03 на 3%. Вот. Ну, чтобы люди понимали, в цифрах это выглядит так. Если наша земля стоила 5 миллионов в 2015 году, в 2016 году, применяя коррегующий коэффициент 1,43, она уже стоит 8,5 миллионов будет стоить. И с 8,5 миллионов Нужно еще взять, было бы 3%, ну сумма сумасшедшая. Если взнос, далее по цифрам, если взнос наш годовой был 310 гривен, то только еще добав, дополнительная нагрузка э, на уплату налога на землю. Это плюс еще 420. Это 800 гривен. Э, что такое граждан-строительный кооператив, то, скажем, в спальных районах? Это чернобыльцы пенсионеры, атошники, это таких людей больше половины. Предпринимателей, бизнесменов, богатых людей там уже давно нет. Такие люди живут, мы знаем где, вот, и не имеют гаражей. То есть это такая дополнительная нагрузка на бюджет. В то время, когда в стране, ну, скажем так, и так не очень легко. Значит, слава богу, нынешнему руководству нашего города хватило ума и было сессия 28 числа, ну, нас не пригласили, ну, слава богу, и не выгнали. Такое впечатление, что многие депутаты, многие депутаты, как выяснилось, вообще не, не владеют информацией о том, что земля индексируется. Он индексируется. Если бы в цифрах им это показать, я думаю, таких бы решений просто не было. Там, по ходу, как выяснилось, Павло Карась, я слышу, в кулуарах многим объяснял, но я думаю, всем он объяснить не мог я забегая наперед скажу, впредь принимая такие решения, вот, так, многократно увеличивая налоги, надо более, надо быть более информационно подготовленным и знать нас последствия всех вот этих вот действий. Вот. Значит, э, что касается нашего вопроса, значит, э, Радуцкий стоял несколько, мы хотели бы и согласились бы, для нас это был бы неплохой вариант, на, на 1%. Вот. Радузский несколько раз ставил этот вопрос на голосование, но он не проходил. Ну, Могу сказать, какие фракции его блокировали. Фракция в Вильных Демократов, вот. другие фракции, депутаты, депутаты этих фракций раньше состояли в фракции в Вильных Демократов. Ну, то есть влияние Сергея Олеговича еще очень сильно, я так понимаю, на этих депутатов, несмотря на то, что они уже переименовались значит в конце концов в результате долгих переговоров значит слава богу я так скажу мы определились и депутаты все-таки приняли решение полтора процента для нас это ну это лучше чем три скажем так мы на этом благодарим их за это